что здесь у нас со стороны инженерных изысканий? Это склада для глаз. Да, просторный. Воздуха много. Сколько стоит ваш дом? Здесь? Ну, вот этот целиком. 45. 45 вместе с участком, да? Ну, то есть представьте, да, вот тот дом за 22, который для попилет. И вот это за 45, то есть есть разница. За 28 сколько дает. Да. А тут пустой. Камин, вот этот, камин настоящий, да? То есть тут прямо и стеклецо снимается, чтобы его можно было почистить, правильно? Зона отдыха это тоже вся входит в стоимость. Да. Да. А котельная? Покажите вашу котельную. Слабое звено, конечно, но... Что значит слабое? Ну, мы имеем в виду немножко полипропилен сейчас. Ну и чем плохо? Тем, что это полипропилен. Тем, что это ненадежно. Да не, работает, все отлично стоит. Не, ну здесь кранов нет полипропиленных. Ну это не считается. Зато краны здесь все металлические. Да. А далее тоже полипропиленом разводка труб по дому идет. Знаете, я не помню. Это вот здесь надо, можно откроем, да? Коллектор, да, откройте. Есть ключик? Ну, так скажем, шитый полиэтилен. Значит, Шитый полиэтилен. Хорошо. Можно нас по этим опознать. Радиатор, кстати, хороший. Это тубок или это, не знаете? Это тубок. Это Или рефер. Зендер или тубок? С другой стороны, по-моему, есть. Да, вот. Арбония. Это Арбония, да, хороший радиатор. Прям даже в котельную такой радиатор дорогой. Дороже, чем обычно панель. А если во всем доме ставить, что там? Здесь Один всё плюс видно. один, да. О, а здесь как интересно вниз. Да. И вот такой дом, если у вас заказать, сколько вы реализуете вот такой дом с момента получения денег от заказчика? Год. Нам же нужно еще домокомплект изготовить. А материал такой? Брус.